Люди десятиліття, новий випуск журналу НВ. Вже у продажу. Посилання в описі. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Роман Світан, полковник запасу зсу, пілот інструктор. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні. Рам слава бажаю всім здоров'я. Знаєте, хочу звичайно поговорити про ту атаку на Старокостянтинів в Хмельницькій області, яка відбувалася сьогодні вночі. Ми пам'ятаємо про те, що наші вороги вже не вперше б'ють по цьому військовому аеродрому. Чи ви розумієте, а чого хочуть досягнути російські окупанти, чому це відбувається так часто? В 2018 году на этом аэродроме базировались F-15, пара F-15 американских, которая зашла, села. Еще два самолета было, самолет-заправщик и Galaxy, который привез аэродромно-техническое оборудование. На этом аэродроме, на этой базе Староконстантиновской были развернуты учения «Чистое небо-2018». Где-то около полутора недель проходили эти учения. Естественно, F-15 в них участвовали, выполняя боевые задачи. И летая из этих аэродромов, и там еще несколько аэродромов было, приданных аэродрома подскока, оперативный аэродром, так называемый. То есть целая база была задействована в выполнении задач по приему F-15. Хорошо знаю, когда мой друг погиб, был провозной полет одного американского летчика. И вот из-за того, что старая, старая советская техника подвела на предельно малой высоте, столкнулись с землей, погибли, царство им небесное. Но проводились эти мероприятия в 2018 году. На этой базе базируется бригада Су-24, это фронтовые бомбардировщики. Они основные, которые сейчас работают с ракетами Storm Shadow Scalp. Потому для россиян эта база основная, ну, у них, по крайней мере, основное место приложения силы, если можно так сказать, ракет, понимая, что на этой базе могут быть развернуты те же F-16, понимая, что там те же Су-24 на этих базах, на этих аэродромах расположены, аэродром на техническое оборудование, то топливо заправщики, то есть целый комплекс подготовительных мероприятий, и вот россияне пытаются ее как-то достать. Ну, нереально, допустим, полосу вывести из строя ракетами. Для того, чтобы полосу вывести из строя, это надо заходить бомбардировщиком, а там полторы тысячи километров, естественно, россияне не пройдут. До Стара Константинова в этом смысле не достанут, потому пытаются ее с помощью сам аэродром и вообще базу всю и несколько еще аэродромов подскока пытаются достать и ракетами крылатыми, и кинжалами в том числе пытались, по крайней мере, неоднократно, и шахедами, то есть беспилотниками. Ее закрывать надо, ее надо закрывать, создавать примерно такую же... В систему оборони, як в районі Києва, що зверху прикривати стрімітелями, Дійсно, в 16 може можуть це все прикрити. Я думаю, над этим якраз працюють наші спеціалісти. Так, так. Ми бачимо, що великі ресурси насправді російські окупанти використовують по Старокостянтинів. Ви вже кинджали згадували. Ну і криваті ракети, які сьогодні летіли в тому напрямку. Я тут, знаєте, навіть не можу порахувати кількість. Військових, які ну так пошепки мені казали, що от останніми місяцями що от F-16 можуть бути вже в Україні? Звичайно, немає жодного підтвердження, немає жодного офіційного підтвердження. А, і важко собі уявити експерти, навіть кажуть, ну слухайте, ну не могли вони з'явитися непомітно. Але ось про що запитаю: чи дійсно наш ворог одразу побачить, коли F-16 з'являться на озброєнні наших повітряних сил. Ну, почему не могли э, незаметно появиться? Как раз вот F-16 это та машина, которая могла э, появиться незаметно, зайти, выполнить боевую задачу и уйти э, ночью, зайти на территорию Украины, сесть, дальше до зарядиться, до заправиться, опять же ночью или э, в другое время суток, в зависимости от погоды, выполнить опять же задачу и уйти. Для этого э, самолеты нужны. Скорость э, э, сверхзвуковая подлетное время, там, ну, несколько там, десятков минут, э, зашел, выполнил боевую задачу, ушел. Тихо зашли, тихо ушли. В этом весь смысл авиации. А не самолет выполняет э, удар. Выполняет удар ракета, которая сама, запускается с самолета. То есть самолет это платформа. И система управления здесь очень важно, не просто так поднять ракету и ее сбросить. Так у нас сейчас Су-24 используется. Ракета программируется на земле, а Су-24 используется в режиме такой рогатки, то есть стартового ускорителя. Ну примерно так. Подняли ракету, разогнали, сбросили то, что ей прописали в мозги, туда оттуда она и полетела. А реально летчик должен управлять ракетой. Для этого надо определенное оборудование, авионика в самолете распол... была, должна быть расположена для того, чтобы летчик постоянно управлял ракетой, если это нужно. По крайней мере, некоторые ракеты есть с телекоммуникационным управлением. Потому возможно, теоретически, по крайней мере, возможно появление в 16 и раньше, и о которых никто толком-то и не знал, кроме если тем более в закрытом режиме, если эти полеты выполнялись, это возможно без проблем по большому счету. И появиться F-16 у нас уже могут без уведомления россиян об этом. Россияне могут узнать, что зашли F-16 и начали выполнять боевые задачи только по тем ракетам, которые к ним зайдут. Вот зайдут, допустим, к ним джазмы с дальностью там в 950 километров. То есть подымут в воздух аэродром Энгельс, аэро, этот военный аэродром вместе со всеми там ту 95 и с тем хранилищем подземным авиационного керосина, который может, если подорвать его, чтобы туда достать, может вообще Волгу развернуть ну, развернуть, не развернуть, но новое русло создать там ни Энгельсу, ни Саратову уже не поздоровится. То есть вот когда так отработают джазмы, тогда будет понятно, что зашли F-16. Хотя самое интересное, F-16 мог никто и в глаза не видеть, потому что были запущены ракеты, но по определенным номенклатуре ракет, по методам их использования можно определить, что это, допустим, были уже F-16, либо какие-то другие самолеты, которые могут нести, допустим, те же джазмы. Ну, слухайте в контексті F-16, Звичайно, не можу запитати вас а, про ту заяву, яку ми почули від прем'єр-міністра Бельгії Олександра де декро. Пам'ятаємо, що саме Бельгія надасть частину F-16 Україні нашим пові... нашим повітряним силам. Ну і от прем'єр Бельгії сказав про те, що F-16 можна в... використовувати тільки на території України. А все це відбувається звичайно в контексті цієї дискусії європейських країн-членів НАТО. Щодо того, яко, якою зброєю можна бити а, по російських військових базах? Ну саме на російській території, так от а, тут розділилися думки: чи це зрада, чи це перемога? А, хтось каже: ну як же так, що тільки в 16 можна в кордонах України а, використовувати? Але інша думка така, що так, а хто нам заважає ракети випускати, і вони вже можуть летіти а, туди, куди нам треба. Як ви зрозуміли цю заяву? Ну, так я, бы, я об этом уже примерно рассказал. Дело в том, что F-16, его может даже никто и не увидеть. Задача, боевое средство поражения, это как раз ракета. F-16 вообще может выйти в экономическую зону, и выйти из экономической зоны даже морской, на Черным морем запустить ракеты и от, отминусовать там Северный Кавказ, допустим, если это будет надо. И не заходя даже на территорию Украины, даже это можно сделать. Весь смысл, весь вся, вся, такой положительный момент, связанный с авиацией, это как раз в том, что самолеты мож, могут выполнять боевую задачу там, где им удобнее. Ну, а, естественно, поражение происходит с помощью средств поражения. На самом самолете есть всего лишь пушка. По большому счету, что такое F-16? Это крыло, двигатель, летчик и пушка. Ну, вот примерно так. Но пушкой не доберешься до да, россиян, контактных боев уже нет, потому она используется как платформа для запуска ракет, авиационных бомб, средств поражения воздушных. Поэтому, наоборот, положительный момент, раз нам дают F-16 с ограничением, допустим, полетовых в нашем воздушном пространстве, так это как раз то, что нам и нужно. Джазом дойде ще раз повторюсь деякі модифікації 950 п'ятдесят кілометрів. Тому до Енгельса можна достать, по большому віду, не, недалеко от Києва. То тобто, злітів з Бориспалістріля по Енгельсу і сісти обратно, щоб топливо не, не портить. Ну сарказм, ну приблизно так. Та-та, я зрозумів, що ви маєте на увазі. Ну звичайно, з вчорашнього дня дуже активно обговорюють той факт, що Швеція, от в. Пакеті своєї військової допомоги, що вона надасть також от, так званий літаючий радар ASC890, САБ, значить, так воно називається. 에, багато хто говорить про те, що це історична подія, що насправді повітряні сили мріяли про це всі наші роки незалежності. 에, чи ви погоджуєтеся з такою оцінкою? Я так я більше скажу. Навіть і не думали що нам такое. Реально это действительно серьезное событие. Дело в том, что авиационная компонента она состоит из трех составляющих. Это триада так называемая. Наземные, наземные системы радиолокационного обнаружения, так называемые радиотехнические войска, зенитно-ракетные комплексы, ЗРВ, зенитно-ракетные войска и авиация. Авиация это включает платформы летающие платформы по сбросу средств поражения, вот те же F-16, и летающие радары. Для чего нужен летающий радар? Любой радар на Земле, допустим, он видит, есть такое понятие радиогоризонта. Вот он видит до радиогоризонта. Чем дальше от радара, тем меньше ему видимость по высоте. То есть радиогоризонт уходит от, от Земли, поднимается. И очень важно, очень важно сверху, то есть летающий, создать такой летающий радар, который мог бы сверху видеть практически все за горизонт. И чем дальше, тем лучше. Вот такой радар, у него рабочая дальность 300-400 километров. Это как раз та дальность, которой не хватает нашим и зенитно-ракетным войскам, нашим ЗРВ и, и радиотехническим войскам. РТВшка, ну, естественно, авиации. потому что авионика у самолета намного меньше по дальности, допустим, радары, чем может, могут увидеть эти летающие. Практически это система АВАКС, та же, они могут также в нее быть включены. Потому вот эта триада даст полный э, спектр, э, за, по, для выполнения полного спектра задач надо вот эта триада. Мы как раз ее, мы ее э, практически получаем. Два самолета. Это э, не полностью закроет э, наши потребности. Нужны еще два. И, скорее всего, они уже на примете есть. Дело в том, что недавно поляки, Польша закупила эти два самолета, перекупила э, в, на Ближнем Востоке, по-моему, у саудитов перекупили такие же два самолета, и им-то они как раз не нужны. Именно полякам не нужны. Почему? Потому что они пользуются системой АВАКС. Это со самолетами дальнего радиолокационного обнаружения, летающими тоже радарами, только такие круглые тарелки, это так, на пальцах, чтобы объяснить. То есть у них на 380 градусов, у них система обнаружения. И у них дальность 800 километров. Потому вот эти 300-400 километровые радары, я думаю, поляки, если хорошо с ними поработать и хорошо попросить, они могут нам передать. И 3-4 самолета такого уровня перекроют полностью все наши потребности по дальности обнаружения, по выполнению боевых задач. Здесь надо еще понимать, раз нам передают самолет, значит, на уже подготовлены летчики, уже подготовлен инженерно-технический состав. В принципе, наши специалисты инженерно-технического направления после АНОВ, наших АНОВ, им, в принципе, без проблем освоить этот самолет. Ну и команда управления, это, можно сказать, летающий командный пункт, летающая такая лаборатория по переподготовке личного состава, в том числе, по 3-4 самолета нам, конечно, помогут это будет полный спектр, вся триада, которая нужна не только для обороны, а еще и для, для наступательных операций. Дело в том, что F-16 это... Не из, это, это не из серии противовоздушной обороны. F-16 это истребитель, это задача наступления, это атака, это скорость при наступлении. То есть это наступательные операции. И именно, именно с помощью вот этой всей триады их можно будет выполнять довольно-таки успешно. Все будет зависеть, конечно, от количества F-16, от, от количества самолетов. Минимум, допустим, бригада, те же 40-50 самолетов, даст, даст нам возможность на одном из направлений да, даже в этом году развить контрнаступательные операции, по крайней мере, воздушного уровня, то есть использованием средств поражения, которые могут нести самолеты, ракеты, в том числе наземные, и на глубину боевого радиуса самолетов. Боевой радиус, допустим, у того же F-16 без подвесных топливных баков 500 километров. Потому это все накладывается одно на другое. То есть 300-400 километров видят со самолеты радары, где-то 300-400 километров видят, 150-200 километров перехватывают те же Патриоты, некоторые СМТ э, с ЕРК, там есть ракета Астер-30 тоже с такой дальностью. И в 16 с э, да, дальностями 150-180 километров перехвата, а обнаружение тоже где-то 200-300 километров. Вот как раз эта триада даст возможность нам работать на глубину где-то в 300 километров. То есть по большому счету как минимум по всей территории оккупированной Украины, а если будут возможности, разрешения работать по российской территории даже не самолетами, а средствами поражения, допустим, теми же ракетами, то это значит плюсом еще боевой радиус этих ракет. Ну от знаєте, тут уже одразу є дискусія щодо того, чи от той літак, який ми отримуємо від Швеції, чи доцільно його використовувати, якраз от для таких наступальних операцій, зважаючи на те, що поки що в нас підтверджений тільки один, ну поки що його навіть не передали. Ми розуміємо, що все буде залежати від того, яке рішення прийме військове командування, і ми не можемо знати їхніх думок і їхніх планів. Але знову ж, якщо подивитися на цей новий інструмент який у нас з'являється дійсно наскільки доцільним є те щоб їм ним ризикувати тим щоб він підлітав ближче до лінії фронту Дело в тому що у нас <звістична> як мінімум є три участки різних по лінії фронту І різні по по уровню опасності для авіаційних средств пораження. саме опасний участок это где-то от Донецка до Харькова. То есть э, там расположено достаточно серьезное количество сил, средств россиян. За этим участком дальше России, там 7 тысяч километров, то есть тыл довольно-таки крепкий. Сейчас создается еще один такой же участок, допустим, от Харькова до Черниговщины, ну от Харьковщины до Черниговщины, э, э, линия границы между Украиной э, и э, Россией. Потому эти участки, они, конечно, однозначно опасны, так как подлетное время у россиян очень короткое, малое от взлета до выхода на рубежи пуска противоракет. Зенитно-ракетные комплексы российские развернуты, там и серьезные комплексы, там С-400, некоторые С-500 есть. То есть этот участок однозначно опасен. Чуть проще участок Запорожского направления, то есть Запорожского фронта, особенно ближе к Днепру чуть проще, опять же, за счет того, что та еще, еще видят эти Донецкие или там российские, ростовские системы ПВО там, но уже не так свободно себя чувствуют авиация противника, то есть самолеты и в дальности по противоракетам они уже не так могут использовать. И в принципе легкий участок, ну легкий в кавычках, конечно, но тем не менее, если смотреть по эм, сложности направлений, легкий участок Херсонское направление подойти легко к, со стороны Херсона к левому берегу. И к Крыму это та же самая картина, и к Крыму в том числе. То есть это легкий участок для выполнения боевых задач с помощью авиационных средств поражения. Причем использовать обязательно нужно в комплексе, это и зенитно-ракетные комплексы, там надо развернуть будет или СМТ, или Патриот прикрыть с одной стороны Херсон, и это направление с другой стороны, Патриот будет видеть практически до Крыма часть западную часть Крыма, это, это, это точно туда подтянуть те же радары летающие уже, вот эти шведские самолеты, их будет прикрывать тот же «Патриот», потому что он будет видеть любую ракету, любую противоракету, которая будет идти по этому самолету, он ее будет сбивать. Ну, то есть весь смысл «Патриота», допустим, разворачивать или, или тот же СМТ, они в паре будут работать. То есть самое интересное, что как раз информацию, за горизонтную информацию, за радиогоризонтом информацию для Патриота будет давать как раз этот самолет. Это такой, получается, на 5-6 километрах радар, который будет информировать уже расчет Патриота о подходящих или, за, или запускаемых ракетах по тому же самолету. Плюс сюда, если потянутся F-16, вот у вас и получается такая троица то есть триада наступательная, которая может работать на глубину средств поражения, допустим, тех ракет, которые будут переданы с F-16. Еще раз просто хочу подчеркнуть, F-16 сам по себе это простая платформа. Есть, все будет зависеть от того, какой, какого количества, какой модификации, какой номенклатуры вооружения будет передаваться с этим самолетом. Оптимальный вариант это ракеты, крылатые ракеты «Джазм». Они смогут работать разной модификации от 250 до 950 километров. То есть, по большому счету, весь Кавказ может быть под ударами F-16 ракетами «Джазм», если они будут работать вот с хертонского направления. Пане Романе, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Роман Світан, полковник запасу ЗСУ, пілот інструктор, був з нами на зв'язку. А далі у нас будуть новини після новин. Повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.